Приветствую любителей наушников VH1000XM3. Третья версия наушников. Кому надоело, что эти наушники скрипят, когда их пытаешься надеть на голову, они скрипят вот в этих местах. Это легко проверить, вот так вот покачав. Я уже их смазал, чтобы они не скрипели. Попросили меня видео сделать. В общем-то, откручиваем два винтика на торце. Кто чем любит работать, меня вот швейцарский нож постоянно спасает. Вот эта нижняя, получается, у нас деталь на салазочках. Вот здесь вот сверху находятся салазочки. И вот так вот поддеваю здесь. Раз. И вот она вышла. И вот как раз вот эти вот похожие салазочки и скрипят. Я использовал твердую смазку типа как же она? Какая у вас дома найдется смазка под рукой? И я использовал такую вот маленькую отверточку, брал смазочку и чуть-чуть, вот только чтобы она чуть-чуть осталась на стеночках, вот внутри вот этой вот салазочки, здесь снаружи, но здесь чуть-чуть. И в общем-то можно опять собирать. Вот еще вот это вот можно вытащить. На каком-то ухе легче собирать, когда она вытащена. А на каком-то надо, чтобы она была вставлена. Ну, вот здесь опять вставляете. Салазочку эту приподнимаете, вот защелкнулась. Вот раз ее обратно заделали, и все, в общем-то, можно закручивать. Ну, дальше уже, в общем-то, понятно. Постарайтесь по старой резьбе попасть. Начинайте закручивать с легким усилием, чтобы шурупчик поймал свою старую резьбу. Вот он начинает заходить, и потом с легким усилием, когда чувствуете, что завинтили, без фанатизма, подтянули. Все, у вас скрипуче. Но с другим такая же, в общем-то, технология. Успехов. Пока.